Сегодняшняя вечеринка посвящена сбору средств для покупки слуховых аппаратов для детей, которые не слышат и которые не могут себе позволить купить это за свои деньги. Мы уже рассматриваем на сегодняшний день программу раз в неделю проводить мероприятия на одном из наших караоке-клубов. При входе в караоке каждый вход будет иметь возможность поучаствовать в покупке нового аппарата для малыша, который ждет его. Мы проводим переговоры на сегодняшний день. Скажу честно, очень много артистов идут к этому. Я им очень благодарен. Добро нужно делать. Добро спасет мир. Это у нас такой системный проект, который длится уже на протяжении года. Мы ежемесячно проводим благотворительную вечеринку под названием Sound of Hope, то есть звук надежды. Я думаю, что таких ивентов должно быть побольше. Я считаю, что культура, музыка должна пересекаться не только с каким-то коммерческим шоу-бизнесом, а также с благотворительностью. Sound of Hope, Велькафа кафе. Вы смотрите ID Fashion.